связной есть. А как мне туда заехать? Все, приехали. Как так-то, блядь, ёбаный, чё ж ты делаешь-то, старый ёбаный дурак, блядь? Потому что, слушайте, биржа ничем принципиально не отличается от казино. Долбоёб. И это надо очень четко понимать. То есть можно много раз Я хуею, блядь.
привязался к этому слону? Чего ты привязался к этому слону? Объясни. Не хочет своего туда папа. Хоть маленький такой. Эго. Ну хоть маленький. Блять. Все, Сень, приехали. Что? Да ничего. Вырезай. Да. Пиздец. Ой, ёкарный бабай. И машина еще третья. Ё-моё. Ой, ничего, сердце не выскочило. Телефон. Поворот налево. Реально. Yes, I'm coming back to the rap. Blackjack, smack talk, run through your city like a damn track. You're still in the amniotic sack. Ну а далее окунемся в историю, полистаем ежедневник на ретро-ФМ. Ежедневник на ретро-ФМ. Каждого дня своя история. В народном календаре сегодня Наумов день. На Руси пророка Наума считают покровителем наук и грамоты. Наверное, не в последнюю очередь благодаря его имени. В этот день вспоминали различные поговорки об уме и об учебе.
глаз болит? Болит глаз. Они ему накапали в глаз. Накапали в глаз и... Ёб твою мать! Дебил, бля. Ты что делаешь? Ты что делаешь, блядь? А ты что тормозишь? Нихуя ты тебя, блядь, на скорости ехать, сука, блядь! Ты мне хуяришь, блядь, подрезать кольцо, блядь! У меня на двое детей, блядь, сидит баран ебаный, блядь! А как ты с двумя детьми бьешь по тормозам? Вызываем ГАИ, бля. Едем. Ой, бля. Однажды утром ты проснешься и увидишь Европа Плюс чарт. Лучшие треки недели по версии Европа Плюс в твоем телевизоре. Голосуй на europaplus.ru и смотри на телеканале Ю. Воскресенье в 9 часов 30 минут. Начни свой день музыкально верно. Вместе с Европа Плюс чарт. Для детей старше 12 лет.